no sé, de un sí. Здравствуйте, товарищи! Сегодня в рабочем университете очень интересная и очень долгожданная лекция, посвященная национальному герою Республики Куба Хосе Марти. Хосе Марти – это не просто звезда первой величины, это не просто исторический персонаж, это фигура, определяющая в истории Кубы. Это даже не человек-эпоха, это человек, что называющий, указавший путь движения вперед. Он был путеводной звездой для Фиделя Кастро, он остается путеводной звездой для кубинского народа. В Конституции Республики Куба написано, что что кубинский народ следует по пути, указанному Марти, и величием Марти, то, что его взгляды пережили время и до сих пор актуальны, подчеркивали и подчеркивают все руководители левого поворота в Латинской Америке. Это одна из самых знаковых фигур не только в истории Кубы, это знаковая фигура для всей Латинской Америки. И сегодня мы попросили рассказать именно об идеологии Марти, хотя жизненный путь философа, писателя, мыслителя, дипломата, он достоин и отдельного изучения. У него уникальная биография, человек, чьи идеалы не расходились с делом, он погиб, защищая свои идеалы во Второй войне за независимость Кубы. Но сегодня мы попросили рассказать именно об идеологии Марти, то, что является путеводной звездой сейчас для Латинской Америки. И у нас в гостях политсоветник Республики Куба, профессор философии Барбара Сарабия Мартинес. И мы предоставляем ей слово и рады приветствовать вас у нас в рабочем университете, дорогая Барбара. Спасибо. Ну, дорогие друзья, большинство из вас знаю, лицо знакомый, старые друзья. Hoy hablaremos de José Martí. Сегодня мы будем говорить о Хосе Марти. Una de las figuras de mayor relieve en el ideario cultural y político de nuestra América. Одной из крупнейших фигур в идейном наследии, культуре и политике всей Латинской Америки. Que ha impactado su pensamiento y su obra en la Cuba de hoy y lo que representamos los cubanos. Который оказал огромное влияние на то, какой Куба стала сегодня и что представляем собой сегодня мы, кубинцы. José Julián Martí y Pérez nació en La Habana el 28 de enero de 1853. Хосе Хулиан Марти и Перес родился в Гаване 28 января 1853 года. Martí es, por lo tanto, una figura imprescindible del ámbito de la educación y la cultura en toda Latinoamérica. В сфере культуры и образования всей Латинской Америки без наследия Марти невозможно себе представить эти сферы до наших дней. Su pensamiento, por lo tanto, es la expresión de lo más elaborado y supremo de la tradición humanista de América Latina. Его взгляды представляют самую высшую форму гуманизма Латинской Америки. En su obra se funde un hombre con una poesía exquisita y elevada sensibilidad. В его личности соединяются поэтическая одаренность и способность тонко чувствовать действительность. Con una prosa ferviente de altísimo valor ético y revolucionario. Это очень энергичная проза, имеющая огромную, высочайшую революционную значимость. Se integra además en su personalidad de revolucionario, de excelente orador, de poeta, de periodista, de político, de educador. Выдающимся политическим деятелем, дипломатом, мыслителем,
поэтом, писателем, деятелем образования. También un hombre de ciencias, porque fue un hombre de ciencias. Был он и ученым. El rasgo más distintivo de su personalidad, sobre todo, es haber sido un revolucionario. Но самая главная определяющая черта его личности состояла в том, что он был революционер. Su vida y su obra fueron expresión del inquebrantable amor a su patria y a un compromiso ejemplar con el destino de las naciones latinoamericanas. И его революционное формирование определялось любовью к своей родине и приверженностью исторической судьбе всей Латинской Америки. José Martí no escribió para satisfacer las exigencias académicas, aunque está ubicado entre los grandes poetas de la literatura latinoamericana. Он руководствовался не академическими мотивами, несмотря на то, что он принадлежит к числу крупнейших деятелей искусства испаноязычных стран. Tuvo siempre una percepción muy particular para su época sobre la cultura, la educación y la ciencia. У него было очень своеобразное восприятие своей эпохи в том, что касается культуры, науки и образования. Y constantemente respondió a las contradicciones y desafíos de la época. Он постоянно отвечал на вызовы и на то, что беспокоило людей его времени. Por eso tuvo siempre una idea original, un sentimiento de autonomía, que fue un rasgo en ambas direcciones que le caracterizó. И его высокая степень самостоятельности была одной из черт, которые его всегда характеризовали. Y esta experiencia fue vista a través de sus obras, a través de su oratoria y a través de sus intervenciones a nivel internacional. И этот образ встает и из его художественного творчества, и из его философских размышлений, и из его выступлений на международном уровне. Si lo miráramos desde la óptica del mundo de hoy, если мы взглянем на него глазами нашего времени, нашего современного мира, podríamos calificarlo como representante del humanismo práctico. Мы можем его характеризовать как представителя практического гуманизма. Porque en toda su obra, tanto escrita como su vida en sí misma, fue un ejercicio de honestidad con su modo de pensar. Поскольку во всех его произведениях и в том, как он жил, находило выражение цельность его личности мыслителя и борца. En su momento, José Martí fue heredero de todo el pensamiento humanitario, humanista, que se había desarrollado en el continente europeo y americano. Для своего времени Хосе Марти был наследником того гуманистического, гуманитарного культурного наследия, которое было к тому времени разработано в странах Европы и Америки. Y ello confirió a la obra de José Martí y a su acción revolucionaria un genial y vivo ideal de independencia. И это придало взглядам и деятельности Хосе Марти живой идеал независимости. Por eso, la dimensión universal de José Martí fue tan importante. Поэтому универсальное измерение Хосе Марти имеет такую важность. En el análisis de las causas que impidieron el éxito de la victoria de la guerra de los 10 años en Cuba, В своем анализе причин, которые не позволили победить кубинскому народу в десятилетней войне 1868-1878 годов, este fenómeno hizo entender a José Martí que la desunión entre los cubanos no iba a dar al traste con la independencia de Cuba. Он сумел осознать, что разделение кубинцев не было преодолено той войной за независимость. No se podía enfrentar el colonialismo español teniendo una Cuba fragmentada. И что невозможно противостоять
испанскому колониализму до тех пор, пока Куба будет разъединена. Por lo tanto, nosotros consideramos que la figura política más importante de su época fue José Martí, porque permitió que en un momento tan complejo de la historia de Cuba se percatara que este fenómeno había que terminar con ese fenómeno, con esa apreciación de división. Поэтому мы считаем его самой выдающейся фигурой той эпохи, поскольку только ему удалось в то время осознать по итогам предыдущего этапа борьбы за независимость необходимость единства. En 1882, en un periodo tan tardío como 1882, José Martí tuvo la idea de la creación de un partido único. Уже в 1882 году у Хосе Марти зародилась идея создания единой революционной партии. Este partido de la independencia sería el que guiaría a los cubanos en su lucha contra el colonialismo español. Эта единая партия должна была объединить кубинцев в борьбе против испанского колониализма. Y se llamaría Partido Revolucionario Cubano. Она должна была быть названа революционной партией, кубинской революционной партией. Cuando en 1891 José Martí llega a Cayo Hueso, когда в 1891 году Хосе Марти прибыл в Кайо-Уэсо, comenzó un grupo de reuniones importantes con representantes patrióticos que estaban en esos momentos en los Estados Unidos. Он возглавил целую серию важных встреч, переговоров кубинцев, революционеров, борцов за независимость, находившихся в то время в Соединенных Штатах. Entonces, en ese momento, José Martí comenzó a redactar los estatutos de lo que después fue el Partido Revolucionario Cubano. В это время Хосе Марти начинает редактировать устав будущей кубинской революционной партии. Y un año después, en pleno proceso de intercambio con la comunidad cubana que estaba viviendo en Estados Unidos, se logra crear el Partido Revolucionario Cubano. И год спустя, в 1892 году, в ходе процесса живого общения с сообществом прогрессивных кубинцев, находившихся в эмиграции в Соединенных Штатах, создается под его руководством Кубинская революционная партия. Yo les pido que presten atención a este momento de la historia de Cuba. Я хочу попросить вас вдуматься в этот момент истории Кубы. José Martí no era comunista, Хосе Марти не был коммунистом, aunque sí había leído a Carlos Marx хотя Карла Маркса он читал. y lo consideró como un hombre honesto, un hombre de principios y que contaba con su respeto por defender a los pobres. Хотя и относился к нему с большим уважением, как к защитнику бедняков, честному человеку. Por lo tanto, estos pilares fundamentales que conformaron el ideario de José Martí ideológicamente no estaban en el mismo camino del marxismo-leninismo. Однако идейные основания, на которые опирался Хосе Марти, были иными, чем идейные основания марксизма-ленинизма. Sin embargo, en la medida que las ideas de Martí se iban radicalizando, Однако по мере того, как взгляды Хосе Марти становились все более радикальными, se iban pareciendo cada vez más al marxismo. В них появлялось все больше общих черт, все больше сходства с марксизмом. Manteniendo, por supuesto, la particularidad de no ser una teoría antirreligiosa. Сохраняя в то же время специфику, поскольку эта теория не была антирелигиозной. Los conocimientos éticos, el comportamiento de José Martí con América Latina, sobre todo, caracterizaron el ideario ideológico de José Martí en su posterior desarrollo. Идейные взгляды Хосе Марти характеризовались также прозорливым ощущением единства народов Латинской Америки. Como ustedes conocen,
después de que José Martí pudo unir a los revolucionarios cubanos que estaban dispersos después de la derrota de la Guerra de los 10 años, comenzó un trabajo muy intenso por agrupar a todas las fuerzas. После того, как Хосе Марти удалось объединить кубинских революционеров, находившихся в состоянии раздробленности после поражения в войне 1868-78 годов, созданная им партия под его руководством развернула очень активную подготовку к объединению всех сил и подготовке к борьбе. Se puede decir que de los revolucionarios de su época, incluso de los intelectuales de su época, fue el único que tuvo la brillante idea de unir a todos los cubanos. Можно сказать, что среди революционеров своего времени он был единственным, кто следовал этой блестящей идее объединения всех кубинских патриотов. Él pudo percatarse de que el sentimiento patriótico de los cubanos podía poner fin al colonialismo español. Он смог осознать, что патриотическое единство кубинцев сможет покончить с испанским колониализмом. La historia de las luchas independentistas cubanas que comenzaron en el oriente de Cuba. Борьба за независимость Кубы – это речь идет о десятилетней войне, которая началась в провинции Ориенте. A pesar de que Antonio Maceo las llevó hasta el occidente del país, несмотря на то, что поход колонны Антонио Масео перенес пламя этой борьбы и на запад Кубы, fue abortada precisamente por la separación que existía entre los cubanos. она, несмотря на этот поход, все-таки осталась преимущественно движением в восточной части Кубы, и даже в территориальном плане единства не было достигнуто. Por eso es que José Martí comienza la guerra necesaria. Именно поэтому Хосе Марти начинает следующую войну за независимость, которую он назвал необходимой войной, guerra necesaria. Esta guerra necesaria para poner fin al colonialismo. Она была необходима для того, чтобы положить конец колониализму. Pero no se podía luchar contra el colonialismo sin los antiguos líderes de la revolución que se había iniciado desde 1868. Но нельзя было продолжать эту борьбу без участия тех лидеров, которые начинали еще предыдущую войну за независимость. De hecho, hay mucha contradicción incluso en el momento en que se vuelve a formar el movimiento libertador en Cuba, de quién y cómo va a dirigir las luchas dentro del país. И в этот момент начала новой освободительной борьбы было много противоречий, связанных с тем, кому и как возглавлять это движение. Porque muchos de los que iniciaron estos procesos libertadores querían solamente liberar sus espacios donde ellos vivían. Por ejemplo, Oriente quería solo liberar Oriente. Las villas quería liberar las villas. El occidente del país se quería liberar como occidente. Поскольку многие из этих лидеров предыдущей освободительной войны мыслили только масштабами своей провинции и мечтали освободить только ее. Кто Ориенте, кто Лас-Вильяс, кто западную часть Кубы. Y la única persona que realmente tuvo la brillantez de poder unir y convencer a todos los caudillos, que incluso tampoco tenía deseos de quedarse como presidente del país, ni quería ser la persona fundamental del proceso, fue José Martí. И единственным деятелем, который мог объединить всех вождей этих местных повстанческих движений, и в то же время у кого не было амбиций на будущее, кто не стремился стать президентом нового государства, был Хосе Марти. En la historia de Cuba, José Martí es respetado por muchas cosas y una de ellas es eso. Nunca quiso ser, nunca luchó por ser presidente de Cuba, nunca luchó porque se le dijera, sí, tú eres el mejor, sí, tú eres el líder. И в истории Кубы Хосе Марти пользуется особым уважением именно за то, что он не стремился монополизировать власть, не стремился закрепить президентскую власть исключительно за собой. Martí fue un líder natural.
Он был прирожденным, можно сказать, лидером, естественным лидером. Al punto que él llegó a poner de acuerdo a todos los líderes cubanos de su momento histórico, el momento histórico que él vivió. И поэтому ему удалось объединить всех остальных лидеров кубинского освободительного движения в ту эпоху, когда он жил. Cuando en 1895, en pleno fragor del combate, José Martí muere. В 1895 году, в разгар освободительной борьбы, Хосе Марти погибает. Y José Martí tenía solamente 42 años. Ему было 42 года. Con esos 42 años le alcanzó a José Martí para demostrar que la guerra contra el colonialismo era posible y que los cubanos podían ser libres e independientes. За эту недолгую жизнь он смог продемонстрировать, что освободительная война Кубы за независимость возможно, что она может победить. Y que demostró también que la teoría fundamental de su ideario, de su ideología, era el hombre. Он также успел показать, что основой его мировоззрения был человек. Un hombre con ética, un hombre con principios y una persona revolucionaria. Человек, обладающий этикой, принципами, революционер. Esos fueron los pilares ideológicos de José Martí. Это были идеологические основания Хосе Марти. Y un hombre muy adelantado para su época, no era racista. Он был для своего времени очень передовым человеком. Он был чужд расизму. Era una persona inmensamente inteligente, creador de un movimiento cultural que fue el modernismo. Он был очень интеллектуально развитым человеком, одним из виднейших деятелей испанского модернизма в искусстве и культуре. Y sobre todo un gran revolucionario. И прежде всего он был великим революционером. Muchas veces siempre nos preguntan que por qué los cubanos dicen que los cubanos son martianos, marxistas, leninistas, y siempre mencionamos mucho a Martí. Нас иногда спрашивают, почему мы так настаиваем на преемственности от Хосе Марти, почему мы называем себя мартианцами и марксистами и ленинцами одновременно. Hay un libro donde se le hace una entrevista a Fidel que se llama Entrevista con Fidel, de Gianni Minà. Есть книга интервью с Фиделем Кастро, где этот вопрос рассматривается и дается, на эти вопросы даются ответы. Fidel dice, antes de yo ser marxista, antes de yo ser leninista, siempre primero fui martiano. Там Фидель говорит так, что прежде чем он стал марксистом, прежде чем он стал ленинцем, он всегда был мартианцем. Y dice, yo llegué a ser marxista gracias a lo que aprendí con José Martí. И он говорил, что смог стать марксистом, потому что изучил Хосе Марти. Incluso Fidel se atreve históricamente a proyectar y decir que si Martí hubiese vivido un poco más de tiempo, Martí también hubiese sido marxista. Фидель считал, что если бы Марти прожил еще некоторое время, то он бы тоже стал марксистом. Era muy normal en su época que los artistas e intelectuales, bueno, como es normal casi siempre, sean la parte más avanzada y revolucionaria de una sociedad. И это понятно, поскольку он был чуток ко всем интеллектуальным течениям своего времени и ко всем высшим достижениям культуры. Pero no todos los que defienden desde el punto de vista de la cultura y de la palabra están en disposición de dar su vida por su país. Но не все, кто привержен культуре, не все художники слова способны отдать жизнь за свою страну. Y José Martí demostró que él sí lo podía hacer. И он показал, что он это смог. Por eso en la historia de Cuba su personalidad es tan importante. Поэтому в истории Кубы его личность столь важна. Los cubanos siempre nos vemos muy reflejados en José Martí.
И мы, кубинцы, всегда отражаем в своем сознании вклад Хосе Марти. Y nosotros realmente estamos orgullosos de que en muchas cosas, a pesar de la diferencia de los tiempos, de los siglos, seguimos compartiendo con José Martí. И мы всегда гордимся тем, что разделяем с Хосе Марти очень многое, несмотря на изменившееся время. Nosotros consideramos como país que el partido único es un camino para Cuba. Мы считаем, что и сегодня единая партия является необходимостью для страны. No lo decimos solo porque somos marxistas, lo decimos porque somos martianos. И мы это говорим не только как марксисты, мы это говорим и как мартианцы. En un país tan pequeño como Cuba, no hace falta muchos partidos. В такой небольшой стране, как Куба, не нужно множество партий. Cuba necesita un partido único, con ética, con moral y con principios. Куба нуждается в одной единственной, единой партии с этикой, моралью и принципами. ¿Por qué se dice que Fidel es el heredero directo de José Martí? Porque logró hacer lo mismo que hizo Martí, pero en el siglo XX. В этом плане Фидель Кастро является прямым наследником Хосе Марти. Ему удалось совершить то же, что и Хосе Марти, но в условиях 20 века. En Cuba se demostró que después de la República mediatizada de 1901, Cuba nunca fue un país independiente. Ему удалось показать, что Куба после создания зависимой республики в 1902 году никогда не была по-настоящему независимой. Por lo tanto, el multipartidismo tampoco fue la solución para la independencia de Cuba. И многопартийная система не смогла дать решений этой главной проблемы, не смогла обеспечить независимость Кубы. Y por eso cuando en el año 70 y 71 que se comienzan los preparativos y realización del Congreso del Partido, И поэтому, когда в начале 70-х годов шла подготовка к первому съезду Компартии Кубы, la decisión fue primero crear un solo partido. прежде всего было принято решение создать единую партию. Entonces la discusión fue cómo llamarlo. И дискуссия шла о том, как ее назвать. Unos querían llamarlo Partido Revolucionario Cubano, Некоторые хотели ее назвать революционной партией. Como lo llamó José Кубинской Martí. революционной партией, как она называлась у Хосе Марти. y otros pensaron que se debía llamar Partido Comunista Cubano. Другие считали, что она должна называться Коммунистической партией Кубы. En la coyuntura histórica que existía internacionalmente, Cuba decidió, los militantes que iban a formar el partido, creyeron conveniente nombrarle Partido Comunista de Cuba. В тех исторических условиях большинство кадров партии, тех, кто ее создавал, решили, что она должна называться Коммунистической партией Кубы. En ese momento, los comunistas tenían mucho mayor experiencia de organización que las otras fuerzas políticas que estaban ya insertándose en el nuevo Partido Comunista. В то время коммунисты имели гораздо больше организационного опыта, чем другие революционные силы, принявшие участие в революции и в создании единой партии. Fidel mismo no era del Partido Comunista. Сам Фидель Кастро не принадлежал к коммунистической Fidel fue партии. del Partido Ortodoxo Он вышел из партии ортодоксов y posteriormente del Movimiento 26 de Julio. и в дальнейшем возглавил движение 26 июля. Pero en ese momento en Cuba estaban ya reunidas todas las fuerzas que habían tomado parte en la liberación de Cuba. Но тогда на Кубе уже объединились все силы, принявшие участие в борьбе за освобождение Кубы. Y Fidel reconoce el aporte de los comunistas en la formación del partido, precisamente trayéndolos de las manos para organizar un partido fuerte. И Фидель признает вклад коммунистов в эту борьбу и особенно их организационный опыт. И партия создается на коммунистической основе. Por eso, cuando analizamos la evolución tanto ideológica como política del Partido Comunista de Cuba, tenemos que tener
presente un factor importante. Когда мы анализируем идейно-политическое развитие Кубы, то должны учитывать один очень важный фактор. En primer lugar, el partido no podía ser masivo. No había interés en que se hiciera un partido para toda la sociedad. Прежде всего, партия не должна была быть слишком широкой, она не должна была сливаться со всем обществом. El partido debía ser un partido pequeño, pero donde la gente que estuviera fuera un ejemplo de construcción de una sociedad nueva. Партия должна была быть сравнительно небольшой, но люди, которые в нее входили, должны были подавать пример в строительстве нового общества всей стране. Y nosotros hemos mantenido esa línea de desarrollo dentro del desarrollo del Partido Comunista de Cuba. Se ha mantenido esa línea. И эту линию мы сохраняли и сохраняем во всем дальнейшем развитии Коммунистической партии Кубы. A veces es muy gracioso cuando los enemigos de la revolución dicen, todos los cubanos son comunistas. Поэтому весьма странно, когда враги нашей революции говорят, что все кубинцы коммунисты. En Cuba, el Partido Comunista es minoritario. На Кубе коммунистическая партия составляет меньшинство общества. Pero los militantes son lo suficientemente moral y éticos. Но в морально-этическом плане она объединяет лучших. Que hay prestigio en la sociedad cubana, un comunista tiene prestigio. И в кубинском обществе коммунист пользуется уважением. Y en esa misma dirección siempre se ha tratado de cuidar la identidad ideológica de nuestro partido. И в этом же направлении всегда проявлялась забота об идеологическом единстве и уровне партии. Si hay que trabajar más, trabaja el del partido. Si hay que esforzarse más, tiene que ser el del partido. Если хочешь работать больше других, прилагать больше усилий, чем другие, твое место в партии. Por eso nosotros creemos que la idea que se ha escogido dentro de la Revolución Cubana, que ha sido un partido pequeño pero sólido, es la idea que debe prevalecer en el país. Y que de hecho la historia ha demostrado que dio resultados. Мы считали и считаем, что эта идея партии лучших, партии, которая не составляет большинства, но пользуется уважением всего народа, себя оправдывает. И действительно, пройденный Кубой путь это показывает. Nosotros estamos orgullosos como país de nuestro pasado histórico. Мы как страна гордимся своим историческим прошлым. Sabemos también lo que hemos hecho mal. Мы также знаем и то, что было сделано неправильно. La revolución ha tenido un mecanismo muy saludable desde que triunfó la revolución, que ha sido revisar cada 2 o 3 años lo que hemos hecho en política. Кубинской революции было свойственно каждые 2-3 года критически пересматривать то, что было сделано. Y si está mal, decimos, está muy mal. И, как правило, это была очень критическая оценка, что много было сделано не лучшим образом. Al punto que nosotros consideramos que nosotros somos también un poco hipercríticos. Somos exageradamente críticos con nosotros mismos. Считаем даже, что слишком гиперкритически настроены по отношению к самим себе. Pero si nosotros no lo hacemos así, ¿cómo podemos ser ejemplo para pedirles a otros que construyan también una sociedad más justa? Но если бы было не так, то как бы мы могли служить примером для других в строительстве нового общества? Yo pienso que uno de los aspectos más sanos de la Revolución Cubana ha sido no haber perdido nunca como partido el contacto con la sociedad. Я считаю одним из самых здоровых проявлений кубинской революции то, что ее руководство никогда не теряло связь с народом, с обществом. La Revolución Cubana es una revolución viva, muy viva. Кубинская революция очень живая. Muy chivaya. Очень, muy chivaya. Y de eso mismo se nutre el movimiento que la lleva hacia adelante. И это служит источником, из которого она питается для того, чтобы идти вперед.
Nosotros para decir que queremos construir el socialismo no le tenemos que decir a todo el mundo todos los días, vamos a construir el socialismo, vamos a construir el socialismo. Nosotros lo construimos. Мы не говорим на каждом шагу, что строим социализм, но мы это делаем. Nosotros a pasos sólidos tratamos siempre de mejorar lo que se puede mejorar y de sobrevivir en una condición de total bloqueo durante más de 60 años. Мы идем уверенным шагом, совершенствуем то, что можем совершенствовать в тех сложных условиях блокады, продолжающейся более 60 лет, в которых находимся. El bloqueo a Cuba no fue por 20 días, por 3 años, por 2 años, por 5 años. Nosotros llevamos 60 años de bloqueo. Не 2, не 5, не 10 лет, а более 60 лет продолжается эта блокада. Por lo tanto, nos hemos convertido como en algún tipo de referencia y de subsistencia como personas a vivir en las condiciones de bloqueo. И мы уже выработали в себе способность жить в условиях этой блокады, и это стало нашей отличительной чертой. Nosotros cada vez que los norteamericanos dicen vamos a poner más cosas de bloqueo en contra de Cuba, ya decimos, bueno, extraño sería que nos digan que nos van a quitar el bloqueo. Уже каждый раз, когда Соединенные Штаты начинают ужесточать блокаду, значит, мы уже готовы к тому, чтобы ей противостоять, и напрасно они на это рассчитывают. Y yo creo que si Cuba es un ejemplo de algo en el mundo, porque nosotros lo que hemos hecho es tratar de defender nuestra independencia, que lo haría cualquier país. Si nosotros somos ejemplo de algo, es de resistencia. И если мы являемся примером чего-то, то прежде всего сопротивления, защиты своего суверенитета и независимости. Es verdad que no tenemos mucho, no tenemos económicamente mucho, no somos ricos. Это правда, что мы экономически не очень богаты. Pero tampoco somos pobres ni indigentes. Но мы не бедные, и тем более не нищие. Nosotros tenemos un país que ha alcanzado los mayores estándares de educación del mundo. Мы страна, достигшая одного из высочайших в мире уровней образования. Tenemos indicadores de vida de país desarrollado. У нас показатели качества жизни развитой страны. Tenemos, independientemente del bloqueo, una salud, un sistema estatal de salud desarrollado. Несмотря на блокаду, мы имеем высокоразвитую государственную систему здравоохранения. No porque tengamos aparatos, porque no los tenemos, porque los médicos son en sí mismos muy buenos médicos. Врачи у нас очень хорошие. Nosotros incluso a veces bromeamos que nuestros médicos son buenos porque no tenemos aparatura. Это отчасти потому, что нам недостает медицинской аппаратуры. Nosotros tenemos muy buenos médicos clínicos. У нас очень хорошие медики, клинические врачи. Cuando nosotros oímos las experiencias de nuestros médicos en el exterior, muchos le dan gracia, a veces se ríen, ¿no?, con nosotros en forma de broma y nos dicen, nos preguntan, ¿cómo tú sabes que ese paciente tiene hepatitis, tiene cáncer, está enfermo, que hay que darle si tú no le has hecho ningún examen con los aparatos? И да, значит, за рубежом часто наших медиков спрашивают, как это вы все видите сразу, что вот этот больной страдает гепатитом, что вот у этого злокачественная опухоль. Как вы это определяете, не проведя всех принятых теперь исследований на новейшей аппаратуре? Y ellos dicen, porque somos médicos originales, el médico de verdad observa el paciente. На это наши медики отвечают, что значит, они, врачи исходного типа, которые прежде всего всматриваются в больного. La medicina cubana se diferencia en mucho por su profundo sentido de humanidad de otros médicos. Медицина Кубы отличается еще своим высочайшим уровнем гуманизма, человечности. Ni siquiera los cubanos que se van de Cuba, que no comparten el ideal de la revolución, cuando llegan a otros países, dicen,
Pero ¿cómo? No me van a dar gratis la asistencia médica. Eso es un principio de los derechos humanos. Даже те кубинцы, которым не нравится жить на родине, которые ее покидают, бывают поражены и не могут понять, как это так, в стране, куда они приехали, нет бесплатной медицины. Ведь это же право человека. Nosotros realmente hemos armado a la población cubana de una serie de elementos que caracterizan su comportamiento, que los hacen incluso diferentes a otros extranjeros cuando viajan. Уровень подготовки кубинцев столь высок, что, опять же, из тех, кто выезжает с Кубы, многих за рубежом просто не понимают. Y realmente son cosas que han sucedido. Tenemos cientos, miles de historias de cubanos en el exterior que se han ido. Y también hay otro factor. Hay muchos cubanos que están regresando a Cuba, aunque no hay propaganda sobre eso. У нас сотни тысяч таких историй, выехавших с Кубы, но никто не рассказывает о том, что очень многие из этих людей возвращаются на родину. Y es muy interesante, se da un proceso muy interesante. И это весьма интересный процесс. Porque los que han regresado de países que se han ido, por ejemplo, de Estados Unidos, de Canadá, de Europa. Из Соединенных Штатов, из Канады, из Европы, оттуда, куда уезжали в свое время. Bueno, parecen comunistas, cuando regresan parecen comunistas. Когда возвращаются, то они кажутся коммунистами. Empiezan a decir, no, pero yo no me quiero ir para allá otra vez, yo no quiero vivir allí, yo no quiero regresar, yo quiero quedarme en Cuba. Говорят сами, что не хотят больше туда возвращаться, они хотят жить на Кубе. Yo fui para allá, para Estados Unidos, con una idea, eso no era lo que yo pensaba, eso no es lo que yo quiero. Да. Вот у меня были другие представления о Соединенных Штатах, я там пожил, я вижу, что это не то, что мне надо. Pero bueno, hicieron su cambio de vida, nosotros ya no obligamos a que la gente se vayan de vuelta tampoco. Но мы не принуждаем людей ни к выезду, ни к возвращению. Nosotros estamos sumamente abiertos al intercambio con nuestros compatriotas. Открыты диалогу и общению с соотечественниками за рубежом. El tiempo de enfrentamiento de los primeros 20, 30 años de la revolución fue muy difícil. В первые 20-30 лет было очень tяжелое противостояние. Porque realmente muchos de los que se fueron venían a agredir de nuevo a su país, venían a invadir a Cuba con los norteamericanos. Многие из тех, кто уехал, были активными контрреволюционерами и просто совершали нападения вооруженные на свою родину. Nosotros estamos en una situación totalmente diferente después de los años 85, 86. Cuba empezó a celebrar los primeros encuentros de la nación y la emigración. С 85-86 годов положение изменилось кардинально. Куба стала проводить встречи с соотечественниками за рубежом. Al principio eran poquitos cubanos los que iban a las reuniones en el exterior con las misiones cubanas, entre grupos de cubanos. Ya se fue haciendo más desarrollado el movimiento y ya los mismos cubanos están organizados fuera de Cuba. С этого времени кубинцы, живущие за рубежом, стали активнее организовываться и поддерживать отношения дружественные с родиной. Y por eso consideramos también que es otro de los elementos unificadores de la patria. И мы считаем это тоже частью процесса объединения Родины. Cuba siempre es Cuba para todos los cubanos. Куба всегда остается Кубой для всех кубинцев. Por eso también la idea de José Martí está presente ahí. И здесь тоже проявляется наследие Хосе Марти. José Martí defendía el principio que la América es de todos los americanos, pero no como dice Trump. Марти защищал тот принцип, что Америка – это Америка всех американцев, но не в том смысле, как это сейчас говорит Трамп. Cuando José Martí estuvo trabajando durante 15 años en Estados Unidos. 15 лет Хосе Марти работал в Соединенных Штатах. Y cuando él se percató de cómo se violentaban los derechos de los pueblos indígenas
los pueblos originarios norteamericanos. И тогда он осознал, насколько в американском обществе нарушаются права, в первую очередь, коренных американцев. Dijo, yo no quiero esto para América, И он писал, что я не хочу этого для Америки, porque él ya había conocido el colonialismo español. поскольку я уже достаточно знаком с испанским колониализмом. Y él mismo era de ascendencia española, como somos la mayoría de la gente blanca que hay en Cuba. И также он сталкивался и с дискриминацией испаноязычных иммигрантов в Соединенных Штатах. Él era de origen español. Сам он был испанского происхождения. Y en el tiempo en que Cuba era colonia de España, todos los que nacían en Cuba eran españoles. В то время, когда Куба была испанской колонией, все родившиеся на Кубе считались испанцами. La nación cubana no existía. Кубинской нации не существовало. Todos los que nacieron en el periodo de antes de lo que se llamó la República Mediatizada eran españoles. До образования неоколониальной республики все кубинцы считались испанцами. Y por eso también ustedes van a ver que en algunas publicaciones José Martí aparece como español. Поэтому в некоторых публикациях Хосе Марти именуется испанцем. Además, eso sí es un error histórico. Но исторически это ошибка. Porque si bien el país reconocía con un nombre a los nacionales de su lugar, a los que vivían en ultramar, se les denominaba criollos. Поскольку те, кто родился в колониях заморских, все же всегда в Испании отделялись от уроженцев полуострова и назывались креолами. Por eso él siempre se concibió a sí mismo como un cubano más. В данном случае уроженцы Кубы осознавали себя как кубинцы. Y así hay una serie de escritores, artistas y gente importante de la época de José Martí, en la que Cuba y España se disputan de qué país es el lugar de nacimiento. До сих пор между Кубой и Испанией продолжается спор, какая страна может считать своим Хосе Марти. Sí, siempre. Por ejemplo, mi mamá y mi papá eran españoles, pero yo no permito que me digan que yo soy española. Вот, поскольку мои родители были также испанцами, но это не значит, что я себя считаю испанкой. Yo soy cubana como José Martí. Я кубинка, так же как кубинцем был Хосе Марти. Por lo tanto, nosotros hemos desarrollado en Cuba un fuerte ideario martiano. Мы поддерживаем на Кубе, развиваем идейное наследие Хосе Марти. Incluso los opositores políticos de Cuba, muchos de ellos también se sienten martianos. Даже многие из оппозиционеров на Кубе ощущают себя мартианцами. Y siempre le decimos, Martí se hizo grande y Martí fue grande porque era cubano y estaba en Cuba. И неким общим знаменателем, что многие признаются большинством, является то, что Марти велик, что Марти величайший кубинец. Nosotros hasta aquí queríamos hacerle una presentación de la vida y obra de José Martí. Creo que sería bueno tener espacio para conversar. Вот то, что мне хотелось сказать о жизни и творчестве Хосе Марти. Если я думаю, что у вас будут вопросы. Есть у нас еще время на них ответить.